показать, как ремонтируют дороги у деревни Порзни. Все никак я не получалось попадать, как они тут ее чинят. Вот они выпилили трактором такие нормальные ямищи. И как думаете, чем они? Асфальтом будут сыпать? Асфальт слишком долго пролежит. Не асфальтом надо мусором засыпать, асфальтовой крошкой. Прям в луже, чтобы он еще быстрее вывалился, чем надо. Раньше они здесь хоть асфальтом закладывали, но просто забрасывали асфальт в ямы, даже не обрабатывали, не прикатывали, просто бросали. А теперь они асфальтовую крошку запихивают. Сейчас при первом дожде нормальном пару лесовозов проедет, и больше здесь вот асфальтовая крошка. От их ремонт ничего не останется.